И э, важно очень там, следовать всем инструкциям, которые э, прописаны для, для всех команд. То есть нам не нужно беспокоиться за безопасность сборной Украины, потому что все-таки один из ее матчей в зоне риска у Но, Насколько я знаю, здесь лучшие силы собраны безопасности, и, и я уверен, что э, такая европейская сильная европейская страна как Франция сумеет обеспечить всю безопасность, которая необходима для нашей сборной. Ваши ожидания от э, первой игры, которая уже возникнулась 5 дней. То есть все-таки чемпионы мира сборной Германии. Есть, насколько вы там оптимистичны или наоборот? Ну, хотелось бы сделать так, чтобы мы с, с этой же командой, может быть, прошли потом дальше и сорвали в финале. Мы я так понимаю, что до финала больше не пересечемся. Что было бы хорошо, чтобы наши две команды вошли вместе дальше и дальше прошли. А как, как сыграют, я думаю. Самое главное, чтобы у всех наших зрителей, у всех болельщиков после игры было прекрасное настроение. Андрей Васильевич, еще такой вопрос. Вот вы говорите о прекрасном климате, скажем, внутри команды. Тем не менее, не могу не спросить, вот игроки Динамо им запретили давать интервью телеканалу Футбол. Как это вообще нужно объяснить? Я такое не могу комментировать. Это внутриклубная политика внутри клуба. Я знаю, что в сборной прекрасное настроение, прекрасное отношение и те виды, которые были в каждом клубе, останутся дома в Киеве а здесь, все э, объединятся вокруг нашей страны, вокруг того, чтобы дать нашим людям положительные эмоции. А, Приехать домой, я надеюсь, что в том числе э, все старые там обиды, разговоры тоже останутся в прошлом, в истории, и мы начнем э, следующий сезон с чистого листа для того, чтобы все наши клубы Представители клуба, президента клубов, каждого, кто э, сегодня несет ношу развития футбола в Украине, помнили, что для нашей страны как никогда важно, что в футболе, футбол нес мир, футбол нес э, положительные эмоции, а не э, скандалы, не трязги, не